Ну что, проверим. Работает ли вообще эта фигня? Дверь запустить. Ослепили, оглушили. Бум. Так, сразу. Сейчас будут орать. Замечательный цвет. Может, что посерьезней? Ой, темный. О, мне вот это нравится. Огненный такой. Нет, какой-то медицинский мех. Это важно. Ладно, пусть так. Так. Вот это что делает, мне интересно. If you have a 3D accelerator card. А, все. О. Accept. Ну чё? Тряхнем стариной. Честно, я первый раз в нее играю. Что за энциклопедия? Что тут? О, прикольно, можно домики посмотреть. Потом хай-поли версию сделать. Анечки, классно. Блин, обожаю такое. О, девчонки есть. И мальчишки. Это все неинтересно. Вроде все на месте. Так, гу, новая компания. Carver 5. Обучение. Обучение? Ну ладно, давай обучение. Как раз потестим. Основы. Научись камеру управлять. Блин, мне кажется, я это умею. Денег ноль. Ладно, давай. Ай-яй-яй-яй. Ай-ай. Светомузыка. Welcome to the Met Commander Tactical Interface version 2.0. Ага, дресс. This interface is designed to allow you to oversee your units in the field. The first feature to become familiar with is the 3D camera. The camera can be moved either by scrolling the mouse pointer to the edges of the screen or by using the arrow keys on the keyboard. Try it now. 3D-камера, пацаны, 3D-камера.
Можно я ее еще потише сделаю? Это, наверное, много. To zoom in on the action, use the plus and minus keys on the keyboard, or use the mouse wheel. Try it now. Mouse wheel. Ну, я понял. О, можно вот так делать, кстати. Жик-жик. Че, мне именно плюс-минус жать? To rotate or tilt the camera, hold down the right mouse button and move the mouse. Try it now. А, должна так ползти, это какая-то ошибка, может? To return your view to the standard angle, hit the home key or the middle mouse button. Try it now. Бом. Блин, среднюю кнопку на такую чушь привязывать? Ну ладно. At the lower left of your screen is the tactical map. Note the yellow view trapezoid. This shows the viewpoint of your camera on the battlefield. The TAC map also shows locations of all friendly and allied units, as well as any enemy units within sensor and visual range. Friendly units appear as green dots, allied units as blue dots, and enemies as red dots. Now, note the deployment team, located at the bottom of the screen. Here you will see information on each of your units, including the Mech Warrior's name, unit status, and current armor levels. To select a unit, click on it on the battlefield or on the deployment team. You may drag select multiple units on the battlefield by clicking and dragging a selection box around them, or by shift-clicking them. Почапали. You can center the view on a mech by right-clicking on its icon in the deployment team. Try it now. Понял, что дальше? Вот сюда идем, да? Я подожду, пока она скажет. You can give your mechs a basic walk command by clicking on the terrain. Try it now. Чего мышка в какие-то разные стороны смотрит постоянно? Пиу. Complete this lesson by selecting all of your mechs and moving them to the nav marker to the north. This is indicated by the number 1 on your tactical map. You may need to scroll the camera view north to find the nav marker. Objective complete. Чё у них звука нету? И вся музыка проводная. Эффекты. Good. Note that when your mechs walk, they all move at the same speed. You can also make your mech run to a location by holding down the spacebar and clicking on the terrain. Each mech will run at its maximum speed. Побежали. To complete this lesson, have your mechs run to the next nav marker, indicated by the number 2 on your tactical map. Excellent. To the east is a body of water. Mechs can walk through shallow water, but cannot enter deep water. Move all your mechs across the water to the nav marker indicated by the number 3 on your tactical map. Я их потерял. А что не без звука бегать? Тихо сделай. Objective complete. Ухи. Very good. The final lesson in this mission concerns jump jets. Only certain mechs are equipped with jump jets, and their added mobility can turn the tide of battle if used wisely. Note the deployment team. You can tell if a mech under your command is jump capable by the green jump jet arrow located in its icon. Now, select your jump capable mech by clicking on its icon in the deployment team. To order a mech to jump, hold down the J key and click on nearby terrain. Try it now. Не дотянет. End this mission by moving a mech to the nav marker indicated by the number 4 on your tactical map. You will need to jump to reach the objective. Вот ты не можешь.
Note that you must have only jump-capable mechs selected to execute a jump. Objective complete. This concludes mission 1. А сколько их всего? Не 500? Mission successful. Ясно, их 5. Тут есть Lawson Sensors, Advanced Support. Capturing Support. Так, ладно, давайте. Лос. Что такое лос? Сенсоры какие-то. Вывалилось. Тум. Не, да вот так постоянно будет. Знать бы, с чем это связано. Пим-пим-пим-пим-пим. Тут загружить. Ай-яй, света музыка. This lesson teaches you combat controls. The first concept we will cover is line of sight. The Hunchback battle mech is a dangerous short-ranged unit, but you must find the enemy before you can bring its heavy autocannon to bear. To see what's on the other side, move the Hunchback to the top of the ridge marked as the number 1 on your TAC map. Objective complete. Good. Now that you've cleared the natural obstacle, you can see that there is an enemy vehicle parked there. The terrain was blocking your line of sight, or LOS, so it was effectively invisible to you. Now that we have LOS, command a unit to attack by clicking on the enemy. Do this now. Понятно. LOS — это line of sight. То есть все, что у нас преграждает прямую видимость, будет скрывать объекты. То есть там холмы, скалы. Так. Destroy. Destroy. Ай-яй. Ай-яй-яй. Objective complete. Some battle mechs are equipped with advanced sensors that can greatly increase the commander's situational awareness. Sensors are not blocked by terrain or buildings and can detect enemies that are outside the unit's line of sight. Move the Hunchback to the next nav marker. It is marked as the number 2 on your TAC map. Блин, подожди, чувачок. Можно переназначить? Где бег? Run. Через Shift или через Ctrl сделать? Вообще на среднюю кнопку.
Придется пробел. Беги! Хоть бы звук добавили в обучение. Забыли? Objective complete. О. This razorback has sensors. Note the red sensor contacts to the east of its position. Since these enemy units are out of LOS, they show up only as blips on the 3D view and the TAC map. You may give your mechs orders to attack sensor contacts just as you would to attack enemies in LOS. Your mechs will move within visual range and begin firing. Try it now. Понять, что у него есть. Зеленый. Специалист по сенсорам. А это что написано? Ничего не умеет. А тут уже рядовой. То есть это этот их видит, да? Если он сюда отбежит. Какая у него дальность? Пошли, почапали. Shadow reporting. Ай-ай. Смерть грузовикам! Фига, они там видосиков понаснимали, чувачки. Сидят в маленьких окошках. Very good. Move both your mechs to the next nav marker. It is marked as the number 4 on your TAC map. Погнали. Бегом. Objective complete. О, третий. Here is a specialized mech, the Catapult. The Catapult is a fire support mech, carrying mostly long-range missiles, or LRMs. Have the catapult fire at the abandoned building to the east. Катапульт. Наш любимый катапульт. Куда? Сюда стреляешь? Note that the catapult stays at a distance from the target, unlike the other two mechs we've seen. This is because the catapult's optimal range is long range. It does most damage at long range, so there is no reason to close. Note the sensor blips coming in from the north. Destroy all enemy units to end this lesson. Я не вижу эти блипсы. А, вон они. Вон идут. Страшный кубик идет. Кубик это кто? Ой, это Урби. Давай его издалека. Gotcha. Не, отходит, чтобы дальше издалека стрелять. This concludes mission 2. Понял. Научился. Mission successful. Так, захват. Вот это интересно. Это ошибка set texture. А что это может быть? Бум.
Это все DXVND, блин. Кривущий. Бум. Только не вываливайся. Не, все, она не работает, походу, третья. Так. Сейчас будем думать. Что там было? Ох-ох-ох. Так. Мех Командер 2. DXVND. С текстур там была, да? DirectX 8. Тик-тик-тик. Что-то тут за буфером пишут, это неинтересно. Настройки есть ли? Могу попробовать другой режим. Но есть опасение, что OBS его не увидит. Ну ладно, сейчас попробуем. Я только не думаю. Тинь-динь-динь. Тут можно поменять GDI. На Surface. Он заработает это или нет, я не знаю. Возможно, вы не увидите ничего. Угу. Вы не видите ничего. Это другой врапер. Врапер-шмапер. Пам-пам-пам-пам. Что еще может быть? Modify. Ну, тут только GDI будет работать. Тут есть какое-то подавление ошибок, типа он будет их игнорить. Можно его попробовать включить. Но тогда, возможно, у нас текстуры отваливаться будут. Чекаем. А. Янта здесь ни при чем. Все равно обваливается. Да что, вам тоже, наверное, интересно. Так, что у нас тут?
Это может быть пиксель формат. Что же к текстурам относится? Че нет? Бум. Ну раз эта музыка была, значит, доработана. This simulation will familiarize you with capturing enemy resources. Many buildings and emplacements can be captured and used against the enemy. To the north of your position is an area blocked off by a gate. You could destroy it, but when time is of the essence, it's better to capture the gate control. To capture an enemy control building, move your cursor over the building. Your cursor will change to a capture cursor. Click on the building to capture it. Try it now. Roger. Objective complete. Building captured, sir. И что теперь? Просто идти? Good. Move your mech through the gate to the first nav marker, indicated by the number 1 on your tac map. Бежит нормально. Objective complete. To the east of your position is a turret control building. Capturing it will make the connected turrets attack the enemy. Capture it now. Remember to right-click your unit's icon in the deployment team to have the camera center and follow your mech. О, можно вот так идти. С привязкой к камере. Ой, к меху в смысле. Иди, куда ж встал? Встала. Там у нас леди за рулем. Yes, sir. Objective complete. Good. Капец, грузовичка. Note that you get line of sight information from your new possession, enabling you to see the turrets attack the enemy trucks parked on the other side of the wall. Move your mech north to the next nav marker, indicated by the number 2 on your tac map. Remember to hold down the space bar to make your mechs run to a distant location. Да бегу я, бегу. Все нормально. Не боись. Что ты переживаешь? Objective complete. Excellent. To the north of your position is a sensor control building. Capture it to access the network of enemy sensor towers. Capture it now. Что захватываем-то? Это? Yes, sir. Objective complete. А мне нравятся эти текстуры без фильтров. Notice the sensor blips to the west of your position on the TAC map. These are HQ vehicles. Capturing them in a real mission can give you vital information. In this simulation, capturing all of them ends the mission. Track down and capture all 3 HQ vehicles. Yes, sir. Сейчас я тебя захвачу. Что? Yes, sir. Ну что, я не могу им на нем ездить? Ты что, встал-то? I got the vehicle. Roger. Как мне снять выделение? Understood. Ну никак. Objective complete. This concludes mission 3. Кто топает?
Обвалилась. Не помогает эта хренотня. Думай. Что может быть еще? Синхронизировать GDI и DirectDraw. Какой она директ? Что у меня Reddit перестал работать? Что, его заблокировали? Или он сам себя заблокировал? Я кэш почистил. Какая у него версия, блин, интересно? DirectX у тебя какой, блядь? Восьмой. Windows 95, DirectX 8.0. У 95-й винды был 8-й директ. Давай 8-й эмулировать, пофиг. Чистоганом. Что это хочу выключить? Окей. Бум. Зато сохранился, да? Молодец. Поддержка. Но software растерайзер. Откуда у тебя софтварный растерайзер-то? Это что-то новенькое. Так, момент. Может, с этим связано как-то? Стоп, вот это я верну. Так. Может, выключить его и в софтварном? Он же и так в софтварном у нас бегает. По сути-то вот это вот вся колбаса с фикселизацией. Бум! Вот так вот выключу. Перезапущу на всякий. Посмотрим.
Сейчас вообще перестанет работать. Если соло. А, это что мы прошли? Классно. А кажется, ли быстрее стал работать? Никак не связано. Мучимся дальше. Че тут мордит Тейлс-то? ЦПП, БПП. Че продолжить? А, мы можем просто продолжить жать. И вот эту дрянь слушать. С падающей вечно дверью. А, ну вот. Intelligent use of support options can mean the difference between victory and defeat. This simulation will explain the use of the support. Да подожди чуть. Надо подумать. А ну-ка. Да пишут с Z-буфером связано, ну где? Шестнадцать бит пишет, переключить полезно. До 16 бит, говорят, уменьшить. А где я могу это сделать? Тут могу? Или может в самой игре? Direct Input 8 еще. Так, и... Все тут изменю.
Куда ты? Куда ты мне подсоединяешься? Пентагон куда-то, блин. Во, 16 бит. Конечно, дисконнект from мультиплеер, я туда не хотел. Так, load game 03, давай. Давай, работай. Чё это странная set texture? Чё ещё может быть? Блин, там вообще у него исходники выложены. Регрессии, входики какие-то пишут. Раньше работало, походу. Угу. Ничего интересного не пишет. За буфер, блин. Ну что у нас тут есть? Блин, на смотацкую куда еще подойду? Давай смотреть. Так, это какая у нас вкладка? Да блин. А что, я не запустил эту шнягу? Так. Ну, давай смотреть. Угу. Жик. Ладно. Вот они. Clean Z-buffer. У меня 4 опции Z-buffer.
Значит, это должна быть вкладка Direct 3. Это вообще какая версия? 2.03.92. У меня. Не, 2.04, ладно, хрен с ним. Хоть какую-то инфу мне дай. Вот они. Здесь есть 0.0 и 1.0. Так, первая делится ли текстурой на 2? Диагональные эффекты на изображение нет, это не то. Все, можно веб включить. Супер. Уф. А чё я такой жёлтый? Жёлтенький. Ну, это не фиксит. Бум. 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 У, буду красненький. О, прикольно вот так. Дальше. Некоторые игры не могут правильно очищать Z-буфер между кадрами, и поэтому неверно сортируют эти поверхности. Это вот эта хрень. 0-0. И это то же самое. А, короче, это одно и то же, только в разных контекстах. Хорошо. Direct 3D Resit. Непонятно, что это. Direct 3D 9 DLL поставляется в разных версиях, бла-бла-бла. Ну, это старье, это сюда не актуально. У нас восьмерка, да? Номера 16 бит. А, это на десятки список доступных режимов. Ниже 32 может быть недоступен полноэкранная программа. Короче, это не имеет смысла. Короче, надо вот эти два смотреть. Еще вот эти два есть. А есть более свежая версия этого документа? Ладно, будем смотреть по очереди. Блин, может вот это еще?
Тут разные форматы есть. BMP, RAW, DTS. Эмулировать 16-битный. А ну-ка, эмулируй мне. Эмулятор хренов. Ага. Не вариант. То варианты быстро отметаются. Мяу, чё киса? Кто сказал мяу? Какие текстуры. Ай, на кота наступили! Intelligent use of support options can mean the difference between victory and defeat. This simulation will explain the use of the support Mission tab. Mission failed. В 16 бит стоит. Если включить растерайзер. Пофигу. Давай вот это фикс. Звук глючит. Походу не работает без растерайзера. Mission failed. То вообще написано, если вы изменили эту настройку, вам нужно перезагрузить компьютер. Компьютер, блин, надо перезагрузить, ясно? По-моему, я вообще все сломал. Enter window mode. Угу. Перед в оконный режим зайти не в состоянии. Просто рандомно ломается. Intelligent use of support options can mean the difference between victory and defeat. Ладно, давай. This simulation will explain the use of the support tab. Ой, чувака зовут The support Twitch. Tab is located in the same area of the screen as the TAC map. Click the middle tab or hit the tab key once to access the support tab. To return to the TAC map, click the tactical map tab or use the tab key. Capture the resource building to the north of your position. This will grant you resource points to spend on support options. The resource building is indicated by the number 1 on your tech map. Notice that the support tab blinks to let you know that there are new resource points to be spent in this mission. To the north of your position is an enemy battle mech, indicated by the number 2 on your tech map. Destroy it to continue the lesson. О, текстуры гнутся, это вот Z-буфер. Что делать? А где он? Все туда пойдем?
Good. Now that the enemy is disabled, you may bring in a salvage craft to take the mech for your own. Whoa. Select the support tab at the lower left and find the salvage craft button. Click on the salvage craft button and then move the cursor over the disabled mech. Note that your cursor changes to a salvage cursor. Click this cursor on the disabled mech to salvage it. Roger that. Salvage craft is on its way. Whoa. Прилетел, забрал. Wait, wait. Objective complete. Now that you have captured the enemy mech, you may need to repair its armor and replenish its ammunition. Call in a repair truck to repair the mech. Click on the repair truck button on the support tab, and then move the cursor to the terrain where you want it to land. Click on the terrain now to call for a repair truck. Ремонтный грузовик прилетел на вертолете. Можно бригаду просто сразу скинуть. Once you've called in the repair truck, select it and click on the damaged mech to start repairs. Note that a repair truck can only replenish ammunition and repair armor. A mech's lost limbs and destroyed weapons cannot be field repaired. To finish this lesson, move all units to the next nav marker, indicated by the number 4 on your attack map. Ну вообще, не игра мечта. Жалко, не работает ни хрена. Objective complete. This concludes mission 4. Это вот эти нолики проставляют. Mission successful. Ну окей. Не обваливайся. This simulation is designed to demonstrate the use of advanced support options. Remember to switch to the support tab to access these new functions. The first support option we will call in is a sensor probe. Sensor probes can give you sensor information anywhere on the battlefield. You do not need line of sight to call one in. Simply click on the sensor probe icon, then click anywhere on the battlefield. Try it now. Switch to your tactical map to see the effect of the sensor probe. Note the green sensor ring. Эффекта. The sensor ring will slowly shrink as the probe loses power. Move your mech north to the first nav marker, indicated by the number 1 on your tac map, to continue the lesson. Objective complete. Excellent. To the west is a hunchback battle mech. Since your Razorback would be unlikely to survive an engagement with it, you should call in a fixed artillery piece to deal with the threat. Call in a fixed artillery piece by clicking its icon on the support tab, and then clicking on the terrain within line of sight. Try it now. Copy. Transporting artillery piece. Э? Нафига его там высадил? Now, select the fixed artillery piece and click on the hunchback to attack it. Подожди, дай мне еще одну арту. Copy. Transporting artillery piece. Да ты эту арту ставишь, а потом она стреляет. Я думал, она где-то там стоит. Условно за картой будет стрелять. Ну как Мехварьер онлайн. Copy. Transporting artillery piece. Здесь маленькая дверца. Какая прелесть. Давай в два ствола. О!
Результат пошел. Да сзади попадает больше снимаем. Excellent. As you have seen, artillery can make short work of slow-moving targets. Remember that a fixed artillery piece is a long-range weapon. It cannot fire at units in short range. Да я уже понял. The next support option we will deal with is the mine layer. Call in a mine layer by clicking on the mine layer icon on the support tab, and then clicking on the terrain within line of sight. Try it now. Roger, mine layer. To lay a minefield, first select the mine layer. Then click the Lay Mines button, located at the lower right of the screen. Вот это? Next, give the mine layer move orders. The mine layer will drop mines as it moves. Try it now. А теперь будет ехать. О. Lay a minefield all the way to the next nav marker, indicated by the number 2 on your tac map, to continue the lesson. Куда? Туда прям? Note that units less than 40 tons, such as small tanks and scout mechs, will not trigger mines. Mines do severe damage to larger units. Ага, мелкие не срабатывают. На мелкие цели мины не срабатывают. Ну пошел фигачить. Этот не подорвется, если пойдет? А, так это ж мои мины. Умные мины. Хорошо. Е-е-е! По клеточкам он ходит. Objective complete. Excellent. From the north, a group of enemy mechs are approaching. Retreat all your units to your fixed artillery piece to the south and engage them there. You may call in additional artillery pieces if you wish. You may also attempt to lure the enemy into your minefield. Copy. Transporting artillery beam. Классно. Мы тут встанем. Ой, тоже на шифту может ездить. Эй, блин. Деление не снимается. Ну что, они там идут? А, во, идут. Такие шаю. Ты можешь сама атаковать? Тебе обязательно приказывать? Не-не-не-не, ты сюда иди. Тебе там нечего делать. Они их раздолбают. Ну-ка, иди сюда, иди сюда, иди сюда, сейчас подорвется. Не дошло. О, нормально, эффективно. Я его сейчас так завалю. Башка оторвалась. Excellent. The next support option we will deal with is the scout copter. Due to its speed and its ability to traverse any terrain, the scout copter makes an ideal forward observer. You can call in a scout copter by clicking on the scout copter icon on the support tab, and then clicking on terrain within line of sight. Do it now. There is an enemy convoy on the island to the north, marked with a number 4 on your tac map. Send the scout copter to investigate. Since it's across deep water, no other unit will be able to reach the island. Он не может сюда. А, он здесь поставить. Так. А я могу в тебя сесть? А, вот ты это вот писюлька!
Чу-ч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 у, полетели. Все летит. Без звука, правда. Долго летит. Мучительно летит. Ну что там? О, траки стоят. С топливом. Objective complete. Now that you have line of sight on the enemy units, call in an airstrike to destroy them. The scout copter is armed too lightly to be effective against most enemies. Call in an airstrike by clicking on the airstrike icon on the support tab, and then clicking on terrain within line of sight. Try it now. Objective complete. Excellent. Note that you may call in an airstrike without LOS, but without accurate reconnaissance, the chances of inflicting maximum damage are greatly reduced. This concludes your Met Commander Tactical Interface Training. Хорошо. Mission successful. Чё, неужели работает? А это что такое? Product Identification Number, чё? Your Product Identification Number is Invalid ID. Упс. Так. Неужели работает? Чё мы для этого включили? Надо запомнить. И сейчас еще потестим, работает, не работает. Так. Вот. Clean Z-buffer. Z-buffer. Можно выключить этот T16 бит? Мне очень интересно. Мне бы очень хотелось сглаживание текстур включить. Что без фильтрации они смотрятся как-то прям вообще спонтово. Или раз уж работает, хрен с ним. Не трогать. Хрен с ним, пусть так. Проверим. Сейчас может опять обвалиться. Для него это несложно. Фоновой картинки нет, кстати. Вот она пропадает. А, нет. Что-то. Все, мы прошли обучение. Поехали.
sustained massive damage in what looks to be... More fighting could erupt at any moment. Certainly confusing times. Check. One, two, check. This is Tactical Officer Diaz. All right, sir, we're online. Vedcom software is pretty reliable, but we need to run some systems checks to make sure we're fully operational. At the beginning of each mission, you should review our objectives. You can access them at any time by hitting the objectives button. Mission failed. Давай заново. Massive damage in what looks to be... More fighting could erupt at any moment. Certainly confusing times. The question of where to place loyalty. Across the Inner Sphere, the civil war between the noble houses continues. Open warfare has divided the Federated Commonwealth in several... The conflict between House Steiner and House Davion rages on. New tensions in the Chaos March threaten to again spark fighting between former comrades. Colonel David Renard and his executive officer Major Kelly have peacefully divided the command of their forces on Carver 5. The longtime friends carefully separated their troops into House Steiner and House Davion military containment zones. Colonel Renard had this to say about the Davion withdrawal. We needed time to regroup, to look at ourselves, ask who we were. Where did our loyalties truly lie? For me, and the brave men and women under my command, the answer was clear. They were with Archon Katrina Steiner. They weren't with any rebels. But I am here to tell you, the first shot will not be fired by anyone under my command. This was the scene on Carver 5 just 2 days ago. In a series of daring raids, a bandit army consisting of tanks and light battle mechs seized several Steiner outposts, stealing supplies and capturing several weapon facilities. Archon Katrina Steiner was quick to rule out the deployment of additional troops to deal with the bandit threat. Sending additional Steiner forces to Carver 5 will give the Davion rebels another excuse to bathe a peaceful planet in blood. An alternative solution must be found. Nerves are certainly frayed in the Steiner territory. Refugees continue to stream from the planet. Still more bandit attacks. The mercenaries are due to arrive shortly, ending weeks of speculation. I'll ask you again. Was it smart for the Archon to hire mercenaries to deal with the bandit army on Carver 5? Of course it was smart. It was the best thing she could have done. Think about it. Mercenaries don't care about getting paid. All of the great houses use them. Liao, Kurita, Merrick, even your precious Davians use them. That's why the Davian commander has agreed to this solution. Kelly knows that once the bandits are dealt with, the mercenaries will pull out. Looks like we're already famous, Commander. They think we won't be staying long, but based on the supplies you ordered, I'd say you've got other plans. Смотри-ка, не обваливается. Check. One, two, check. This is Tactical Officer Diaz. All right, sir, we're online. Vedcom software is pretty reliable, but we need to run some systems checks to make sure we're fully operational. At the beginning of each mission, you should review our objectives. You can access them at any time by hitting the objectives button. Welcome to Carver 5, Commander. I'm Colonel Renard. While under contract with House Steiner, you will be taking your orders from me. A bandit scouting party has entered the area. I suspect they're here to get a glimpse of you. Time to earn your money. Время зарабатывать мои деньги. Here we go, sir. Objective 1 is to investigate an abandoned airfield for bandits. The airfield is located at the number 1 on your tactical map at the lower left of the screen. Врача давай, то что по клеточкам ходит. Мысли задания. Где мои задания? Вот мои задания. Расследовать заброшенную
Good. Let's do a weapon test before we engage any hostiles. Order all units to destroy that hangar over there. Did it? Вас хозяева прибегут, недовольные. Они бегут. Пехота. Ничего захватить нельзя, только атаковать. Музыка, ты что там зациклилась? Уи! Ну, ларемщики. Что ты быстрее остальных ходишь? Самый умный, что? И них сносят. А этого что пропустили? Nice work, Commander. We should repair our units before engaging more enemies. Check your support tab and call in a repair truck. Remember that support is limited by our resource points, or RPs, so don't waste them. Починиться, да, стоит. Подожди, а что мне чинить? Мне ничего чинить особо. Ладно. Мне нравится, что он не из ниоткуда появляется. Блин, игра похожа на Ground Control. Я, кстати, поиграл второй Ground Control. Давай. Ты присел. Так. А ты? А я могу тут сохранять? О, quick save есть. Подожди-ка. Есть quick save тут? Хоткей на quick save. Нет, нету. Ну ладно. Сделаем quick save. Return to game. Repair truck reporting. I can't get there. В смысле, ты не хочешь ездить? Ты чё, бензин кончился? Поехали. Не стесняйся. Или можешь сзади его оставить где-нибудь? А если на меня, а если сзади подойдут? Какая пальма офигенная. Не, на самом деле. Так, грузовичок пусть там стоит. Вау! Деревья, вот это вообще. Какой это год? 99-й? Нормально вообще сделано. Sir, we've got more bandits on the other side of this forest. Even though our line of sight is blocked, we can still detect them using the sensors on our Razorback Scout Mech. У Razorback'а есть. Ага, у него сенсор. Как вообще посмотреть, у кого что есть? Так, SRM. Жу, это SRM. Средней дальности. Пулеметы, пулеметы, пипетцы. Пипетцы. Ну вот тут колесико не работает, чёлка.
Чувак, Гендальф, мы не сможем отсюда жахнуть. Они могут? О, деревья валят. Ого, у меня игра же затормозила в деревьях этих. Пиу-пиу-пиу! Пиу! На одном! Сосредоточились. Блин. Давай, езжай сюда, сейчас чинить будешь. Куда ты смылся? Тут работы куча. Мне не нравится, что игра так тормозит, когда дрейфит. Here's a good opportunity to salvage an enemy mech, Commander. Да. Select the salvage craft from our support tab and target a disabled urban mech. One of our mech warriors will fly in and take control of it. Этому уже руки отстрелили, вот этого заберем. Roger that. Salvage craft is on its way. Так, а ты давай это чини. Кто еще получил? Флэш еще получил. Кто из них флэш? Вот этот флэш. Давай сейчас тоже починим, подожди. У них расцветка как у меня, мне надо перекраситься. Back in action. А, кончились. Блин. Мы лучше что-нибудь получше подбили, да потом забрали себе. Extraction point. Где у нас extraction point? Карту смотрите. На том берегу. А, тут можно пройти, хорошо. Ежи противотанковые стоят. Все как надо. Ты что, минометик типа? А это что такое? Мафына? Мафына! Заходить его нельзя, да? Пойдем, пойдем, что стоишь? Нас тут заберут, да? Тут нас, походу, заберут, да. Ну все, давайте, бегом. Тянуть тут нечего. Стой! Кто там? Mech power up detected. Запустился, говорит кто-то. Что творится-то? These guys are pretty well equipped for bandits. Да, подожди, мы им это. Блин, а нечем. Эй, кто подбил мелкого? Кто у нас? Старслэйр какой-то. Ай, сейчас урби опять заберут. Урби, вали! Все, урби с нами души. Кто lost a weapon system? Кто-то что-то потерял, говорит. Кому-то что-то отстрелили. Его зовут мясо, и он стал мясом. Нет, не убивайте мясо. Мясо убили. Мясо убили.
Мясо убили. Как мы без мяса теперь выживем? Ты где эта дура? Да что ты стоишь здесь, эй? Objective complete. Надеюсь, он тоже улетит. Mission successful. Mission successful. Пью-пью. Медаль дали. Mech warrior promoted to regular. Ой, меня рядовым сделали. Так, и чё? Один из скиллов можно выбрать, да? Ну, не меняю, в смысле, вот её. Чувиху по имени Flash. Flash. Чё она умеет? Она на легком? А на чем она? Может уходить от урона на легких. Лазеры, лазеры, лазеры. Пулеметы. СРМ, Small Arms. Сенсоры и... Ой, и сама это может стать покрепче. Хм. Ну, если она в легком, я надеюсь. Она в легком, Михи. Чё ты у меня пилотируешь, скажи мне. Тёть, я же забыл, на чем ты ездишь. А, причем я могу всего 4 взять. Блин. Ладно, будешь по легким. На чем ты? Блин. Я же не вижу, на чем эти чуваки рулят. Хрена ты настреляла, тёть. Мясо умер. Ему ничего не давайте. Почему ему пурпурное сердце? За то, что был ранен в битве. Well done, Commander. This is Ambassador Yi, House Steiner's political representative on Carver 5. A pleasure, Commander. You handle yourself well. Remember, you may have no contact with Davian forces. You're here to prevent a war, not start one. Carver 5 was once held by House Liao, and there still is a sizable population of Liao loyalists here. You are warned to stay well away from them. We want to know. Incidents. Let's get on with it. The bandits have taken one of my outposts. I want it back. Your tactical officer will give you the specifics. Recapture the outpost, Commander. I want this over as soon as possible. Ладно, захватим. Our orders are to handle this quietly, sir. Нет, не починили текстуру. Не починили. Если продолжить. Он без этого появится. Без текстуры. Можешь все включить. И пофиг. Я бы еще хотел понять, как мне фильтрацию включить.
вот это надо. А не вот это. Says that buffer capability. А? В любом случае, в 16 бит она сбоит меньше. Нужно быть устрашающих боевых мышц. О, мне нравится этот цвет. А что если... Как фильтрацию включить? А вон. Куда asset binaries? Так. Папка ассеты. Binaries. И удалить image HLP. Пофиг. Давай вот так. Проверяем. А ты, дяденька, орёшь. Можно quick save. Где мой quick save?
Так и работает, что ли? Ну ладно. Загружай. Нет! Вот же. Куда он сохраняет вообще? Квиксейвы. Well done, Commander. This is Ambassador. Ага. О. Да нет фильтрации, по-моему. Она на легком? На легком, нормально. Не надо ничего чинить. Где-то посмотреть вообще. Buy, sell. Купить. О-о-о. Значит, мои. А купить где? Я не покупал. Well done, Commander. This is Ambassador. Какой тут мехлап. Уже все починенное, да? Не вижу тут кнопки чинить. Drawback Prime. Ага. Ладно, пофиг. Что мне с тобой делать? Пилоты. Ну вот пилоты назначили. Чего вы меня парите? Заводи. Our first objective is to capture that resource building north of our drop zone. Офигеть, we can use the починилось. Resource points it gives us to call in support pieces. Офигеть. Я могу еще и фильтрацию на UI сделать. Момент. Диана. Бум. Нет. Она. Да где она, блин? Во. Вот тут. Yes. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Во. Ты-дынь, гладенький. Да где мой квиксейв-то? Автор мишены только. Чё за автор гейм? Куда квиксейвы-то идут? Well done, Commander. This is Ambassador Yi. Понял. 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 Угу. Замечательно, великолепно. Our first objective is to capture that resource. Our first objective is to capture that resource building. Произошло. Drop zone. We can use. Не все работает.
Вот это фигня. Это что? Динамик. Is it buffer? У них прям лучшая игра тут выглядит. О, давно я на этом сайте не был. Может, 32 его обратно все-таки переключить? Теперь с текстурами заработает. Тайми 32. Подожди. Там надо не current поставить, а надо 32 поставить. Чего ты мне? Все, давай сделай. Что ты сделаешь? 30 кадров. Чисто в меню проблема, в самой игре-то нету. Это меню как-то хитро захардкодено. Тридцать два.
Well done, Commander. Да блин. Это фильтрация все сломала. Our first objective is to capture that resource. А поняли мы. Это фильтрация все сломала. Давай этот. Два икс. Well done, Commander. This is... Да, это фильтрация. Ломала. Our first objective is to capture that resource building north of our drop zone. We can use the resource points it gives us to call in support pieces. Чего там? Only mechs can capture enemy buildings, so select only mechs when giving a capture command. Ладно, что захватываем-то? Кто у нас легенький? Вперед! Roger that. Ой, она лагать перестала. Программный режим-то ерунда, а вот так вот надо. Нам туда вообще идти? Enemy resources captured. Ура. Это все мое теперь? И вот эти маленькие бочечки? Ух ты, Нива! Кто бы знал. 3000 какой там, 57 год, они его все еще производят. Вот эта машина. Чаю хочу. Эй, не ломай забор, он же мой теперь. Ну куда вообще понял? Тут сигнал. Вон сигнал. Че ты говоришь? Ай, теперь читать неудобно. Че там написано? Capture resource building. Ладно. Так. Я сейчас подойду.
О, ну чё там? Мы готовы? Мы готовы. Пошли. Уничтожить всех бандитов к югу от базы Гемини и уничтожить все силы бандитов, захватившие базу Гемини. А где у нас база Гемини? Это вот это вот? Это у нас кто? Как понять? Там еще что-то есть. Станции наблюдения. Relay Station. Знаете, что еще хотите? Где может быть штука, которая... О! Генератор. Можно захватить контрол. Можно захватить генератор. Ой-ой. Но скрытно этого не сделаешь, мне кажется. А это что? Дозорная башня. Это, наверное, танчик стоит. Не хочу, чтобы они зашевелились сразу. Это что? Ресурсы. Дозорная вышка. Шак, хибара. О! Тут у нас что есть? Чё я тогда нажал, что у меня было вот все видно? Мне чего здесь захватить? Какие домики прикольные. С трубами. Альфой дом. Маленький дом. Ресурсы. Да, знать бы кто это. Ладно, пошли. Сюда я как могу обойти? Тут огородами. Ладно. Сразу на пролом не пойдем. Знаем, кто у нас этот чел. Mech power-up detected. Okay, sir. Enemy destroyed. Ну, это мелочевка. Нормально, он прилег. Еще ремонтника вызвать. Давай, внедряй в него пилота. Фаррент. Неси.
Уии! Сейчас мы тебя еще починим. Можно перекрасить мои цвета сразу? Опять мясо за рулем. Мясо мы опять потеряем. Как классика. Мясо всегда гибнет. Он ходит кто-то. Или что-то. Ты-ты-ты-ты-ты. А у меня больше нет ресурсов. И мне еще их взять-то где? Патруль. Она пофигу пусть идет. Мы тут пробежим пока быстренько. На тот берег быстренько забегай. Тут же они могут пройти? Сначала платформа. Значит, урби. Чуваки, вообще в тактику не умеете, да? Палево. Самолет! Сейчас, блин, а мы не можем это захватить? Ангар с техникой. Не, мы ничего не можем захватить. Ладно. Ремонтник-то где? Чини, давай всех. А, эти починятые. Бзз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 зz За свет. Да, все, хватит. Ехали. Туды. Этого оставим. Что тут стоит? Ресурсы не упадут сами, да? Ну ладно. Это только с пулеметиком ходит. Ему лапы отстрелили. Они не могут здесь пройти. Здесь вы можете пройти. О, тут водоплавающие штучки. Давай, с расстояния. Отлично. Блин, а здесь мы не перейдем. Мы нам здесь перейти. Так. Вы сами можете найти сюда путь? Уё, куда вы попёрли? Нафиг с вами. Сколько тут всего? Ой! Зачем? Управление турелями, вот его надо захватить. Пока бегом сюда. Так,
that? It's me. Target confirmed. Воу-воу-воу-воу, турель вылазит. Уходи, уходи, уходи. Roger that. Да, блин. Че, по дороге его фигачит. Вот и ресурсики. Мазила! Enemy resources captured. 10 тысяч у нас есть. Можно того забрать, да? Где? Блин, куда я его уронил? Нет. Вот она, да? Трофей! Вставай! Как тебя зовут? Твич! Лично Твич. Будешь стримером. Мы тебя починим. А, ему лапы отстрелили. У него оружие-то осталось. Да блин, да ты мне Твича покажи! Чего не дает мне его выбрать? Что он прыгать может? Твичия! Ты у него хп нифига нет. Ноль вооружения у него. Блин, он зомби. Лазер-специалист зато нам попался. Ну вот, стой, охраняй теперь его. А ты можешь подобрать свою руку и прицепить ее себе обратно? Да, блин. А с тобой что не так? О, у него один пулемет остался. Пофигу. Так. Это я забрал? Забрал. Что мне еще здесь может понадобиться? Может, мне уничтожить эти сенсоры? Это кто едет? Copy. Пустой грузовик? А нафиг он нам? Да хорош! Чё тебе эти грузовики? Подожди, куда он едет? Ладно, я хочу на ту вышку сходить. Сюда. Еще ресурсы заберем. А вот тут-то надо хитро. Вот кто сюда успеет пробежать и захватить? Никто. А раздолбать генератор с расстояния? Это вполне. Не попадитесь тут, болваны, по дороге. То знаю я вас. Что тут можно нам забрать? Это раздолбать надо. Зачем врагу сенсоры, правильно? Вот. Должна быть какая-то кнопка. Так, о, можно, кстати, ноги, руки и голову целиться.
нету такой кнопки. Ладно. Ну пошли тогда это уничтожим тоже. Типа сюда, если напасть. Они не успеют быстро захватить? Не, стоп. Quick save сделаем. Все, давай. Сможете? Давай. Бегом. Одни отвлекают, другие захватывают. Давай, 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 давай. Пока они не повлазят. Yes. Enemy resources captured. Ну, турели, вы нам помогать собираетесь, нет? Сюда дойти, чтобы турели работали. О! Пошел, процесс пошел. Движение грузовиков ничего не делает. Назад, назад, назад. О, они сами выходят. Вообще класс. Отходи, отходи, отходи. Отходи, болваны, отходи. По ним турели работали. Во! Давай, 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 давай. Турели, вы работать собираетесь? Тупые турели. Да нахрен мне эти урбан вехи. Так, захватывать еще. Все, пошли. Побежали, точнее. Давай, тык-дык-тык-дык-тык-дык-тык-дык. Так же, провернем и здесь. Кто-нибудь успеет пальнуть из турели? Они тупец стоят. Все. И дело с концом. Это тоже уничтожим. И вернемся. Где? А. Халасо, халасо, халасо. Почему у меня два захвата экрана? С двумя захватами экрана. Карл. Так, все. Сюда-то успею. Точнее, не сюда вообще надо. В обход, там ресурсы. Да нафиг они нужны. Давай сюда. Быстрее. Это уже наш. В принципе, нам-то что осталось тут? Эти турели нас не интересуют. Те, кто оккупирует базу. Хм. А тут никто базу не оккупирует. А, вон один остался. Два. Рис, два. Можешь по ним эйрстрайком долбануть. А? Уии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 ii. This base supports a sensor grid, maintained by a sensor control building. It will allow us to detect any enemies within range of these sensors. Roger that. А, вот, блин, сенсор контроля. А я половину сенсоров уничтожил, балбан. Nice work in securing this area, Commander. Before we hit the bandits to the north, we might want to scout around for more resource buildings. The building is mine.
Ладно, я протупил, что поделаешь. Все, теперь можно к ним идти. Если они ко мне не пойдут, я не готов. Ую. А где моя машинка была, которая чинила все? А, вот она. Ой, мой мех, у которого рук нету, блин. Он будет как отвлекающий. Вон он. Ему лапки отстрелили. У него 0 лазеров. И 0 автоканонов. Ну, рекут. То до этого кто-то еще пострелять успел. Вы не слишком близко к противнику. Мне 3000 всего осталось. Не надо запускать тут мехи. А где остальные? Да блин. Горох, чё вы стоите, блин? А эти где? Блин, грузовичок сломали. Ну стой, отвлекай. Не зря ты мясо. Его и зовут мясо. Блин, не починить этот уже. Не забрать нового. Ну, турели помогают. А чё ты живучий-то такой? Уи, не надо. Все, пилот катапультировался. Все хорошо. Все живы. Сюда топаем. И думаем о своем поведении. Один аэрстрайк у меня остался. А что можно раздолбать? Вот это надо захватить. А это управление управление турелями, это генератор. Туда нельзя подойти. Хотя Твич умеет прыгать. Блин, мы сюда не зайдем. Ладно, я сделаю так. Я долбану по генератору для турелей. А нельзя, говорят. А почему? Потому что они вне зоны видимости. А, это коптер, блин, скаут. Тогда это все бесполезно. Я же не попру на турели, мне придется все-таки обходить их. А с этой стороны бесполезно обходить. Управление воротами. Вот это надо взять, захватить и все. Для этого мне придется отсюда обойти. Все продумано. Значит, бежим. Бегом! О, мясо, ты еще живой. Отлично. Подожди, а здесь нельзя ходить, здесь нельзя ходить, здесь нельзя ходить. Мясо может не допрыгнуть, кстати. А это кто? Блин, не так-то все просто, а? Тут нигде ходить нельзя, блин. Ну-ка! Давай сюда. Clock.
Они не могут перейти сюда. А вы можете перепрыгнуть? И не допрыгнуть. Сюда вы не допрыгнете? Толку тогда от вас? Когда вот тут пропрыгать? Ну-ка. Вот тут вот узкое место. Вот тут-то вы сможете перепрыгнуть, я надеюсь. Заодно ресурсы захватите. О, это еле бежит уже. Мотор сдох, видимо. А вы сюда бегом. Тут вот встанете. Будьте стоять. Так, а мясо с твичом? Дети оба. О, да неужели? Уии, полетели. Мясо с твичом могут прыгать. Так. Давай. Бегом, бегом. Угу. Можно арт-удар использовать. А можно. А чё можно? А можно прыгать дальше. Например, сюда. Зачем нас так чешется? Мясо, ты чё? А, это твич. Мясо. Мясо там где-то. Так, подожди, стоп. Я опять навыделял там, кого попало. Почему выделение нельзя снимать в этой игре? Давай сюда. Потом сюда. Ну-ка. Что тут устроили? Давай. Твич, ну ты что тупишь? Твич сегодня тоже тупил. Я не мог залогиниться в него и до сих пор кстати. Вот. Забираем. Теперь идем сюда. Запрыгиваем. Нет, подожди. Не запрыгиваем. Стреляем. Эй, а чё ты зашёл в воду, а дальше не можешь? Можешь запрыгнуть сюда? Смог! Мэг power up detected. А теперь вали отсюда. Оба, валите отсюда. Турели-то мои теперь. Хе-хе, теперь их турели по ним работают. Угу. Лохи. Все, вот это я понимаю диверсия. Сейчас их же турели, их и перебьют. А мы им поможем. Ну, что за танчик такой? Партизан. Пью-пью. Что вы перед ним расступаетесь? Черт. Валим. Они перезахватили, Да как вообще? Ну-ка сюда, мои смелые воины. Полетели. Нифига не на лету стреляют. Захватываем. Где вы? Да бегите быстрее, чё вы там тупите? Вы
Давай, сюда беги. Да валите. Пусть их же турели по ним работают. Как удобно тут все. О! Турели, вы не помогаете. О, где помогает? Мне просто нужно лично обращаться каждый раз. Ты что, просто машинка ездила? Офигенно. Я понимаю, тактическое превосходство. Все, мы вас все захватили. Капец вам. Держись, Твич, ты выживешь. Добивайте эту блоху, не взорвите только. Нужное нам здание. Вот. Теперь можно салваджнуть. Шальвадж. У них мехи тут остались. Эти двое. Забираем. А потом захватим. Так, это кто у нас? Червь. И вот этот. О, транспорт для пехоты. БМП, так называемый. Гид-контрол. А, главное, ворота открыты были. Мы их захватили. Ну, неплохо же. Все. Захватываем. Объектив комплит. Во, все сделали. Вот так вот нужно командовать. This is our salvage screen, sir. According to our contract, we get first crack at any mechs left on the battlefield after a mission. It'll cost C-bills to salvage a mech, but that includes all refits and repairs. Not a bad deal, and who knows what kind of stuff we can pick off the enemy. Все, берем, типа. А это еще денег стоит, чтобы перевести. Мне кажется, вот эти два хлам. Разобрать их чисто. Вытащить вот эти, поставить на другие. Средний автоканон, два лазера. Ну хз. А, давай все. Будем на урбан мехах воевать. Продать же их можно еще. Продать же. Так, флеш. Блин, я не помню, кто ты, что ты. Ого, ты настрелял, мужик. Рядовой, да? Ты теперь. А кто ты у нас? Кто ты? Чем ты воюешь-то? Даже не знаю, чем он там воюет. Может, тафта сама взять? Ну, по лазерам будешь специалист. Фига ты, тетя, настреляла. Я не знаю, чем ты стреляешь. СРМ. Пусть СРМ специалист. Назначаю рандомно. Мясо, ты у нас ничем не отличился. Псих. Тоже ленточку получил за участие. Червь. Ничего не получил. Кто там еще остался? Твич. Ты-то партизан. Надо наградить его, он нам затащил, считай.
I seem to be getting my money's worth, Commander. Colonel, you'll want to see this. My operatives have uncovered the routes of several bandit supply convoys moving through the sector. Very good. I want the first heavy recon mobilized in 5 minutes. They'll destroy the convoy headed south. I want you to intercept the second convoy heading east. If her information is correct, there's a mobile headquarters included in the convoy. I want it. Да ну, хочет он. Хочет, перехочет. Мы молодцы. C02. Надо сохранить. Все. А где в меню-то выйти? Все тогда на этом. Хватит. Завтра продолжим. Ну или когда там будет время. В общем, пора.